Всем привет! Я думаю, это видео прежде всего для владельцев кареток PressFit, у которых по тем или иным причинам они вызвали проблемы. В моем случае это скрипы и трески, исходившие где-то из кареточного узла. Не удавалось никак окончательно его убрать, устранить, лишь на короткий срок. У меня карбоновая рама с кареткой PressFit JXP. Сам стакан в моей раме 41,40 мм. Измерив же реальный размер посадочной каретки, он и вовсе оказался 40 мм. Соответственно, от этого каретка люфтила, и ее даже не нужно было запрессовывать специальным инструментом, она практически от руки заходила. Пробовал подматывать изоленту на саму чашку, и вроде помогало, но опять же на короткий срок. И вот мы подошли к главной теме видео, а именно каретка PressFit с резьбовой сборкой двух чашек. Вот так выглядит каретка. Получается две чашки, и одна вкручивается в другую по резьбе. Тем самым запрессовываясь в раму велосипеда, получается, по сути, не нужен ключ, который прессует каретку. Внутри под пыльником находится подшипник с керамическими шариками. Марка подшипника 6805 RS. Дополнительно положили вот такую проставочную втулочку под вал шатунов 22 мм. То есть вот она вставляется сюда. Ну, по идее, у меня шатуны 24 мм. Возможно, она не нужна, эта втулочка. Дополнительно еще как мера приобрел фиксатор вал втулочный Loctite 609 марки. Его нужно наносить в места соприкосновения каретки с кареточным стаканом. То есть вот в эти места он должен наноситься. Ну что ж, хватит разговоров. Придется это все дело сейчас устанавливать. Желательно иметь съемник каретки PressFit, потому что это самодельная палка под 24 мм. Не выдерживает и раскалывается. Для дополнительной водозащиты подшипника под пыльник наношу консистентную смазку. Излишки убираем. На левую чашку наношу фиксатор. И сейчас запрессуем ее. На этом установка каретки прервалась по моей ошибке в выборе размера самой каретки. По итогу пришлось заказывать новую каретку и ждать еще месяц ее. Правильная каретка была все-таки 41 мм, 42 мм никак не запрессовывалась, не заходила в раму. И длина самой каретки там была 68-73, правильно брать было 92 размер. У новой каретки она даже расширяется до 96. Ее установка, наверное, самая простая из всех кареток. Это со стороны привода, с правой стороны просто вставляется чашка в раму, левой стороны вкручивается вторая чашка в правую чашку и тем самым, стягивая саму себя, плотно садится в раму. Предварительно также кареточный стакан перед установкой смазал консистентной смазкой. Никакой Loctite я не использовал, потому что там все плотно сидит. Вот это колечко, которое я показывал под 22 мм, оно пригодилось с левой стороны, устанавливалось в каретку, потому как шатуны от SRAM, они идут с переменной толщиной 22-24 мм. Также, чтобы убрать продольный люфт, нужно было еще установить волнистую шайбу, тоже от SRAM, она идет с кареткой. Но с этой кареткой ее не было в комплекте. Вот так выглядит установленная каретка на велосипеде. Проехав с ней около 100 километров, она пока не издала ни одного звука.
Буду наблюдать дальше за ней, но пока мне все нравится. Я надеюсь, я помог вам этим видео. Если у вас такая же проблема, напишите об этом в комментариях. Всем спасибо за просмотр и до новых встреч!